Значит, в Шостинский отдел полиции 14 января 2016 года обратился один из руководителей благотворительного фонда «Счастье в долонях» о том, что в одном из магазинов была совершена кража коробка для сбора денег, предназначена для несовершеннолетнего мальчика жителя села Калтунова Шосинского района, ему 7 лет, это Сергей Гапочка. В данный «Коробок» сбрасывали деньги жителей города Шостка для его лечения, так как мальчик в настоящее время болеет, у него серьезная патология зрения, серьезная болезнь, и он нужна, нуждается в срочном лечении. Благодаря видеонаблюдению, которое установлено в этом магазине, работникам полиции удалось быстро установить личность данного злоумышленника, который совершил кражу «Коробка». В течение двух суток данный гражданин был доставлен в шостинский отдел полиции. С ним была проведена определенная работа. Как пояснил злоумышленник, в данном крепке находилось 58 гривен, на которые он потратил на свои нужды. Приобрел сигареты, продукты, питания. Значит, злоумышленнику 26 лет, он житель города Шостка, неоднократно имел проблемы с законом, осужден он за кражи лично имущества с проникновением, находится под условным сроком наказания. И в настоящее время по факту кражи э, Коробка тоже будет проводиться расследование и будет дана правовая оценка. Ответьте на вопрос, почему именно эта коробка? Я не буду ни на что отвечать. Я дам показания в письменном виде. На камеру ничего не буду, никаких показаний вам давать. Я зашел, к примеру, пополнить счет. Пока по, пополнял счет, он зашел. Поставил. Я не видел, что он там брал. Потом я вышел, прошелся уже дальше, возле переулка он вышел. Сказал, что он забрал скрыни и не достал 52 рубля. данному случаю. Да ты что? А я удивлюсь удивлюсь, это самое не видно то ли как. Когда? Не надо. Сейчас, подожди. Не, ты так, наполовину засунь и тормознись. Угу. Все, бросай.